бронхит, эмфизема легких. По 2 раза в год болел пневмонией и думал, что мне от этого не избавиться никогда. Но один чудесный и очень простой способ помог не только мне, но и многим, кому я его рекомендовал. Рассказала мне о нем в качестве примера из своей врачебной практики милая докторша. И рассказ ее запал мне в душу. В больнице, где она работала, лежали 2 мужчин с абсцессом легкого. Мужчина постарше умер, а молодой угасал день ото дня, несмотря на все усилия врачей. После разбора смертельного исхода профессор той больницы сказал, что он не может ни в чем упрекнуть врачей, лечение проведено правильно, но состояние больного было запущено. Тогда моя знакомая врач попросила разрешения у профессора полечить молодого человека ингаляциями чеснока с содой. И получила добро, несмотря на то, что у больного была температура за 40. Каково же было удивление, когда к исходу 2 суток, во время которых делались ингаляции, у парня снизилась температура до 37,2. Молодого человека выходили. Вот состав ингаляции и как его приготовить. Очистить 6 зубчиков чеснока, порезать их. Налить в маленькую кастрюлю 1 стакан воды. Как только вода закипит, бросить туда чеснок и убавить огонь до самого малого. Парить на слабом огне не более 5 минут. Затем поставить кастрюльку на стол, укрыться одеялом, нагнуться поближе к кастрюльке, чтобы пар нигде не выходил. И только тогда открыть крышку и бросить туда 1 чайную ложку соды. Ингаляция готова. Сразу глубоко вдыхать не надо, можно сильно закашляться. Когда привыкнете к пару, начинайте дышать попеременно. 2-3 раза вдох через нос, медленный выдох через рот. 2-3 раза медленно вдыхать через рот, выдох через нос. Дышите, пока сохраняется тепло. Затем вытрите лицо от пота под одеялом. Наденьте на голову теплый платок и быстро в постель. Эффект лечения сводится к дезинфицирующему и очищающему действию смеси. Таким же образом я вылечил своего 6-летнего племянника, у которого была тяжелая ангина с температурой 40,2. На следующее утро после ингаляции ему стало значительно легче, спала температура, лопнул нарыв. Дышать парами чеснока с содой можно 2-3 раза в день. Отходит мокрота и состояние улучшается. Через 2-3 дня нормализуется температура. При запущенной болезни на лечение потребуется дней 10. Делитесь этими важными знаниями с друзьями и берегите себя. Будьте здоровы!